Дорогие друзья, здравствуйте. И уважаемая Зоя Ивановна Данилова тоже здравствуйте. Заждались вы нас, а мы вас. Давненько с вами не встречались. Да и когда встретится с Зоей Ивановной, дорогие телезрители, то она в походе, то она в пешем походе, то в конном походе, то на сплаве в Карелии, да? Конный поход Адыгея. Вот такая у нас есть супер бабушка, я называю нас, их не очень много, которая всесторонняя и многогранная, потому что Зоя Ивановна Даниловна знают все, особенно ее ученики. Она заслуженный учитель России и лауреат президентского гранта. И преподавали в какой школе? Кто вас особенно помнит и любит? Особенно первая гимназия. Первая гимназия? Где вы преподавали, да? Все ваши ученики? Я и в 21-й школе преподавала, да. 12 лет. И 25 лет в первой гимназии. Первой гимназии. И вот в этом мае, 25 мая, ушла моя последняя память о гимназии. Почему она ушла? А потому что выпустились мои 11-классники и последний мой набор. А, это был в этом году ваш выпуск? И вы были на нем? Конечно. То не сомневаюсь, Зоя Ивановна. Ладно, что хоть пешком пришли, хоть не верхом. Пешком. Пришлось пешком, потому что у нас так ходит транспорт, что его не дождешься. Поэтому пешком и туда, и оттуда. Поняли, дорогие телезрители, какие проблемы на УЗТП, да? Вот. Есть возможность прямо это обратиться к администрации или кому. Почему такая проблема с транспортом? Дороги, транспорт. Это проблема. Проблема жуткая. Угу. Проблема, тем более что. Ну, а сегодня Зоя Ивановна Даниловна приехала к нам не с пустыми руками, уважаемые телезрители. Она, как всегда, подготовила серию уникальных картин. Рисовала при этом не красками, не карандашом, не мелками, а раскладывала свои произведения с помощью вот такой шерсти. Мне иногда хочется ее назвать вяленой даже, а не валеной. Нет, она не валеная. А какая шерсть? Она просто сухая накладывается. Называется шерстяная акварель. Итак, перед вами работа Зои Ивановны Даниловой «Шерстяная акварель». Ее работу украшают и наш проект «Играй гармонию Уральская», и наш офис, и мой дом, особенно глаза собак, которые вот этой акварелью шерстяной выкладывала Зоя Ивановна. Вот каждый день садишься и смотришь вот эту картину, она висит над столом. Поэтому новые работы, это новые открытия Зои Ивановны, она сама их расскажет. Вот давайте начнем с первой картины. Я вот, наверное, начну, Татьяна Александровна, вот с этой картины. Значит, 24 февраля, когда началась вот эта спецоперация, ну, я сразу сказала, это даже не необходимость, это была неизбежность. И, ну, я тоже патриот своей страны, всегда была им. И у меня, вот знаете, сразу такой эмоциональный толчок, что как-то каждый должен помочь. Вот именно вот в этой спецоперации. Но кто как сможет? Вот как смогу помочь я? И мне мгновенно пришло в голову выпустить серию картин, или можно назвать «Мы с тобой, Донбасс», но я назвала эту серию «Я люблю тебя, Россия». Угу. Ну вот можно сказать, первая картина – это вот это. «Я люблю тебя, Россия». Что она означает? Означает, смотрите, сердце, которое сложили лебеди. Ага. Это два лебедя склонили свои головы. Да. И это у них вот эти клювики, голова к голове, глаза к глазам. Вот это лебеди. Но лебедей вы много сделали картин с лебедями цельные. А это прям в форме сердечка, видите? А это в форме сердца. Лебеди сложили свои головы, да. Склонили. И эта серия называется «Я люблю тебя, Россия». Так, следующая картина. «Ты, Россия моя, ты из пепла вставала». Ты, Россия моя, ты из пепла вставала. Вот посмотрите. Да. Вот такое кругом все черное, темное, какие-то непонятные фигуры. И вот она встает. Из пепла наша Россия. Ну, всегда ведь так было. Да, история ее такая действительно нелегкая история, огромный опыт.
вот, и уникальный народ, который до сих пор пытаются разгадать. Разгадать, Разгадать. но умом Россию не понять. Да. Аршином общим не измерить. У ней особенное стать. В Россию можно только верить. Это русское раздолье. Это русская земля. Так. Вот здесь посмотрите. Вот эти парашютики, которые летят от одуванчиков. Мы дети твои, Россия. Одуванчики. Да. Вот одуванчики, вот эти парашютики. Мы же, Россия у нас огромная. И вот где бы ни был одуванчик, мы все летим по всей своей огромной территории по России. Мы дети твои, Россия. А вот эта картина, вы знаете, Есть у меня я такая ее мини-картина. назвала, у вас мини. Я ее сделала большой и назвала, знаете как, «Вы шумите, шумите над Россией березы». А название я здесь подписала на белорусском языке. Так. Вы шумите, шумите над Россией березы. Березы. Но это же сябры. Да. Поэтому я написала прям название на белорусском языке. Ну, потому что Белоруссия нам дружественная страна, это наша страна. Правильно, наше это все. И это все наше. И поэтому я вот такую связь провела между Россией и Белоруссией. И воплотила эту связь вот в эту картину. А следующая картина. Родная гавань, Крым. Родная гавань, Крым. Прямо Айвазовский мини. Ну да, мини Айвазовский. Айвазовский. Ну вот это я подделала, переделывала там очень долго. Родная гавань, Крым. Но она же нам родная. Да. Родная. Вот прям несколько слов о вашем конном походе. Ведь вы же пошли ради какого-то подрастающего поколения. Конечно. Правильно? Конечно. Вы же это самое... Вообще я это все очень люблю. А как вы-то на конях забрались? На коня, да я вообще из конезавода родом. из Воронежской области. Но вы знаете, в то время как-то нас не привлекали. Просто я всегда смотрела на табуну лошадей. Так. Ну, и потом так. И, Татьяна Александровна, можно я вот эту завершу еще, вот свое вот это? Еще каким-то Стихотворением. стихотворением. Есть слова на земле. Подлость, мерзость и лесть. Есть другие слова. Правда, совесть и честь. Те, что выше, сейчас наши судьбы вершат. Те, что ниже, о них как-то больше молчат. Верхним можно предать и продать и купить. С нижним насмерть стоять и с пути не сходить. Но, к сожалению, эти слова жизнь оттолкнула, другие взяла. Но не погибли слова, не ушли, живы, стоят, они вновь спасены. Ради слов этих жизнь воскресает, бурлит. Ради слов этих мир на коленях стоит. И назад нам никак нельзя повернуть. Чтобы Россию спасти, нужно флаг наш вернуть. Наши парни, никак отступать вам нельзя. За вами Россия, за вами Москва. И вы знаете, вот каждый человек, я вот так считаю, что каждый человек обязательно должен какое-то принять свое участие, обязательно поддержать. Ну, не каждый, например, может там что-то вот сделать такое, как наши военные. И поэтому я вот очень коротенькое такое стихотворение. Кто-то должен учить, кто-то лечить, кто-то молиться, а кто-то на поле сражения биться. Вот у всех, как говорится, своя миссия. Кто что может, тот и должен сделать. Ну что ж, дорогие телезрители, мы познакомились с новым творчеством Зои Ивановны Даниловой. Мы послушали ее стихи. Мы, так сказать, поняли ее жизненную, гражданскую, человеческую, педагогическую позицию. И теперь ее пожелания нашим телезрителям, всем, кто слушает и смотрит нашу телепередачу «Встреча у камина».
Ну, наверное, я закончу словами Людмилы Татьяничевой. Достается недешево счастье трудных дорог. Что ты сделал хорошего? Чем ты людям помог? Я вопросом закончу. Да, вы передачу. что? Чем ты людям помог? Что ты сделал Да, хорошего? действительно. Чем ты людям помог? Вот. Действительно, это так. Говорят, если ты берешь, ты согреваешь свои ладони. А если ты отдаешь, ты согреваешь свое сердце. Поэтому вот выбирать надо или, так сказать, еще все брать, брать и брать, или начать отдавать свою душу, свои мысли, свое творчество, свое это, делиться. И еще. Давайте. Подобно Антею погибнет всякий, кого какая-нибудь сила оторвет от матери земли его породившей. Каждый, кто забудет родину, кто потеряет связь с народом, который его вырастил, вскормил и воспитал, погибнет, как Антей из мифов Древней Греции. У меня больше нет слов, уважаемые телезрители. Я прощаюсь с вами, но не прощаюсь с Зоей Ивановной Даниловой, заслуженным учителем Российской Федерации, лауреатом президентского гранта.